Канал «Мы есть» представляет сказки у камина. Предлагаю запастись чаем с печеньками. Приятного прослушивания. Галина Забела. Принцесса Уродина. Сказка. Когда-то, не столь уж давно, появилась на свете необыкновенная принцесса. А необыкновенное в ней было то, что даже кошки при виде ее лица в ужасе убегали прочь. Глаза принцессы были так далеко друг от друга, что напоминала она рыбу. Нос был крючком, как у попугая. Подбородок торчал вверх, навстречу носу, а улыбка и того хуже повергала всех в ужас, ибо торчали зубы принцессы, как покосившийся забор, все в разные стороны. Когда улыбалась она, собаки выли, а дети плакали. Ко всему прочему, была принцесса очень худой. Колени ее казались такими острыми, что можно было рубить ими деревья вместо топора. При рождении королева назвала ее Аннабель, а люди, которым показывали принцессу только на балах-маскарадах, где лицо ее было скрыто под маской, прозвали принцессу Голубкой, ибо белыми были ее волосы, как крылья голубки. Не красота была главным достоинством принцессы, а доброта и отзывчивость. Когда голубка подросла, король с королевой заказали для дочери самую искусную, самую красивую маску и заставили принцессу носить ее, не снимая. Так голубка смогла появляться на людях, не боясь, что они разбегутся, увидя, какая она безобразная. Многим помогла принцесса, и люди любили ее. Однажды пришел король к дочери и сказал, что устроит он бал в честь ее 15-го дня рождения. Обрадовалась принцесса и стала готовиться к балу. Портнихи создали для нее самое красивое белое платье, расшитое золотом и голубыми сапфирами, которые подходили к глазам голубки. Они также сделали для нее маленькую белую сумочку и вышили на ней бриллиантовую голубку. И вот приехали на бал гости. Принцесса вышла встречать их, не забыв надеть своей маски, и увидела принца такой неземной красоты, что у каждого, взглянувшего на него, захватывало дух. Подошел он к голубке и пригласил ее на танец. Заиграла дивная музыка. Свечи в высоких золотых канделябрах освещали бальную залу. Все кружились в вальсе. И счастлива была голубка. Смотрел красавец-принц в ее голубые глаза и видел чистые озера в лесной чаще у подножия снежных гор. Понравилась ему принцесса. Но одна беда была у принца. Сестра его выросла такой коварной ведьмой, что гремучая змея казалась ласковым котенком по сравнению с ней. Лицом она походила на лошадь, а глазами на корову. Увидела злобная сестрица, что ее брата вот-вот очарует принцесса-голубка. Гордо пошла она через весь зал, грубо расталкивая танцующие пары, и, подойдя к принцессе-голубке, сорвала с нее маску. Все ахнули. Музыка стихла.
Гости стояли и потрясенно смотрели на уродливое лицо принцессы. А голубка глядела на своего принца, которого успела полюбить всем сердцем. В его глазах было такое же потрясение, как и у всех остальных. Слезы покатились по щекам принцессы, и в отчаянии она убежала. Что делать ей теперь, когда секрет раскрылся? Все будут ненавидеть ее, ведь она такая некрасивая. И решила голубка бежать из дворца. Выбралась она за ворота из золота и направилась в сторону леса. Идет по дороге и видит, сидит на вязанке дров дедушка. Голубка обратилась к нему и говорит: «Добрый дедушка, вы, верно, устали нести такую тяжелую вязанку хвороста. Давайте я вам помогу». Дедушка улыбнулся и согласился. Пришли они в его домик на опушке леса. Положила голубка хворост возле камина, а дедушка ей и говорит: «Есть у меня одна вещица, которую я сделал с большой любовью. Возьми ее себе». И достал из-за пазухи прекрасный дневничок с обложкой из голубого бархата, расшитый золотыми нитками, и отдал его голубке. Поблагодарила она дедушку за подарок, положила дневничок в свою белую сумочку и пошла дальше. Шла долго ли, коротко ли, вышла к покосившейся заброшенной избушке. «Вот здесь я и поселюсь», — решила принцесса и открыла скрипучую дверь. Внутри оказалась небольшая комната, светлая и уютная. Голубка села у окна и, достав дневничок, подаренный дедушкой, стала рассматривать его. На ветку за окном села ночная птица с длинным хвостом. Принцессе захотелось нарисовать эту птицу. Она нашла немного голубых ягод возле избушки, растолкла их и получила краску. Затем подобрала под деревом перо и стала рисовать. Делала она это с большой любовью, а когда закончила, нарисованная ею птица вдруг вспорхнула со страницы дневничка и вылетела в окно. Удивилась голубка. С тех пор, что бы она ни рисовала, это непременно оживало. Так поселила голубка возле своей избушки много чудесных птиц и зверей. А под деревьями высадила чарующей красоты цветы, которые сама придумала и нарисовала. Вскоре молва о чудесной избушке, возле которой живут райские птицы и звери, а под деревьями благоухают цветы, разнеслась по свету. Многие люди стали приезжать посмотреть на чудесную избушку. Восхищаясь красотой, которую создала голубка, люди начинали строить рядом свои дома. И вскоре у голубки появилось множество добрых соседей, которым было неважно, что принцесса такая уродливая. Оставим ее пока рисовать дальше, а сами посмотрим, что же случилось с принцем, которого так полюбила голубка. Он отправился в свое королевство и с каждым днем становился все черствее и злее, отравляемый ядовитыми речами его сестры-ведьмы. Начал он обижать своих подданных,
несправедливо судить и наказывать их, и вскоре сам стал себе противен. Оставил он тогда королевство своей чудовищной сестре и ушел странствовать. Куда бы он ни приходил, сеял только ненависть и горе. И вот однажды встретил он дедушку с вязанкой дров. Покачал дедушка головой и сказал: «Доброе сердце твое зачерствело, душу твою отравила ненавистью твоя сестра-ведьма. Но знаю я, как излечиться ты можешь. Возьми это яблоко и съешь его». Едва надкусил принц яблоко, как превратился в дикого зверя. Зарычал он от ужаса и бросился бежать. Пытался принц обратиться к людям за помощью, но они только били его камнями да палками. Совсем голодный и обессиленный приполз он к порогу лесной избушки и упал без сил. Утром вышла голубка и видит: лежит на земле страшный зверь. Посмотрела ему в глаза и все поняла. Дала она зверю воды, накормила мясом. Снова почуял в себе силы принц в звериной шкуре, зарычал и хотел кинуться на принцессу-голубку, чтобы сожрать. Но она увернулась и запрыгнула ему на спину, крепко обняла за шею и прошептала: «Знаю я, осталось в тебе еще что-то человеческое. Превратись же обратно в человека, мой принц». Страшно зарычал зверь и давай скакать по лесу, стараясь сбросить с себя голубку. А она крепко держит его в своих объятиях, ни за что отпустить не хочет. Скакал он с ней так, пока вся злоба из него не вышла. Превратился тогда зверь обратно в принца. Открыл он глаза и со всей душой обнял свою спасительницу. «Согласишься ли ты стать моей женой?» — с надеждой спросил он. Голубка улыбнулась и согласилась. Устроили они тогда прекрасную свадьбу, на которой гуляли все добрые люди. И жили принц со своей голубкой сладко и счастливо. Конец. Для проекта «Мы есть» сказку озвучила Кривошей Анна. Звукорежиссер и специалист по монтажу Леонид Абазовик.